Водителям теперь нужно внимательнее присматриваться к дорожным знакам на Ижевинской трассе. В районе Емваля на подъезде к Ижеве ограничили скорость движения с 60 до 40 км в час. Причина – повышенная колейность на этом участке. Поможет ли такая мера сделать одну из самых оживленных дорог столицы безопаснее, выяснил Павел Королев. 2014 год. Трасса Сыктывкар-Эжва. Автомобиль с видеорегистратором мчится в сторону столицы. Впереди Нива «Шевроле». В какой-то момент машину скорой помощи со встречки заносит. Жесткое лобовое столкновение, и движение на Эжвинской трассе замирает. Как потом выяснится, виновата колея. На этих уже архивных кадрах видна максимальная деформация дорожного полотна – 7 сантиметров. Именно отсюда скорую помощь откинула по смертельной траектории. Тогда погибла фельдшер неотложки. После резонансного ДТП здесь снижали скорость с 70 до 50, а потом и вовсе до 30 км в час. Сейчас на Эжвинской трассе снова появились ограничительные знаки. Теперь максимальная скорость здесь 40 км в час, хотя раньше была 60. И теперь водителям приходится уже внимательнее осматриваться в дорожные знаки. Если они, конечно, не хотят получить так называемое письмо счастья, как еще называют уведомление о штрафе. Теперь скорость дорожного потока на этом участке существенно снизилась. Конечно, иногда встречаются невнимательные торопыги, которые не замечают новых знаков. Однако и они начинают жать на тормоза. Как оказалось, причина замедления участка Эжвинской трассы та же самая, что и в 2014 году. На автодороге Сыктывкар-Ухта с 9 по 10 и с 11 по 14 километр имеется недостаток уличной дорожной сети, а именно колейность. По данному факту сотрудниками государственной автоинспекции города Сыктывкара в отношении администрации города Сыктывкара был вынесен протокол о несоблюдении требований по безопасности дорожного движения при содержании дорог. И поэтому с целью обеспечения безопасности дорожного движения одной из мер принято решение об ограничении скоростного режима на данном участке дороги. Ограничение скорости будет действовать до тех пор, пока постановление не будет исполнено. Ну а пока автомобилистов просят не торопиться и изменить стиль вождения. Все-таки не зря же говорят: тише едешь, дальше будешь. Павел Королев, Павел Люлянмин, телеканал Юрган.